У студыі актуальны мікрафон Алена Давідович і Дмітрий Рубашны. Сёння госць актуальнай мікрафоны, кіраўнік рэспубліканскай камісіі па ацэнцы сімволікі, атрыбутыкі і інфармацыйнай прадукцыі, дэпутат палаты прадстаўнікоў сёмага скликания Лилия Ананич. Витаем вас, Лилия Станиславовна. В современном мире, по сути, сейчас идет борьба идеологий. Идеологии человечности и бесчеловечности, гуманизма и антигуманизма. Мы, конечно, белорусы на стороне добра, света, поэтому нас испытывают на прочность и применяют к нам любые меры, чтобы раскачать общество, изменить наше сознание, навязать чужие мысли, чуждые мысли, образы, действия. Мы уже стали говорить о гибридной информационной войне. Лилия Станиславовна, вот почему вот сейчас именно на этом этапе так это все обострилось и стало это неприкрыто? Борьба с нашей доброй, человечной, гуманной идеологией. Мы сегодня поднимаем, наверное, в который раз вот такую очень крупную тему, которая сегодня лежит в основе размышлений каждого человека, который думает о будущем. В каждой семье мы хотим воспитать нормальных детей, которые уважают своих родителей, которые исповедуют те ценности, которые близки твоей семье, твоей бабушке, дедушке, и ты видишь в детях продолжение. Вот Беларусь – это такой сгусток, слепок страны, которая не отказалась от своего исторического прошлого, от своего исторического наследия. Не просто сегодня, даже в нашем славянском доме пожар и военные действия. А почему? Потому что вот там мы, у наших границ, увидели мощные вот эти вот ростки другой идеологии, когда перечеркивается историческая память. И это ведь началось не вчера, не позавчера. Это та стратегия расширения так называемых свободных демократических государств, которая была продекларирована и пришла на смену холодной войне, да? Продекларировала тем самым коллективным Западом. И мы сегодня понимаем, что вот информационная война, и об этом подчеркивает наш президент, она фактически уже идет. Информационная война – это война за умы, за сердца людей. А что такое информационная война? Это внедрение смыслов и нарративов, тех, которые сегодня нам, белорусскому народу, чужды. И навязываются. Мы сегодня видим агрессивное навязывание вот этих чуждых ценностных ориентиров. Белорусский народ очень четко высказал свою позицию и в отношении исторической памяти и правды о Великой Отечественной войне, о событиях той страшной войны. Мы сегодня все вот эти 30 лет во главу угла ставим историческую память. Но пришло время, когда в основном законе, в Конституции Республики Беларусь нам пришлось закрепить по воле народа именно это положение. Мы сегодня говорим о том, что воспитание патриотизма, деятельного патриотизма, это не просто слова. Это сегодня большая работа должна быть государства, общества. В чем это должно выражаться? В том, чтобы каждый молодой человек понимал, его страна и его судьба – это общее целое. И готовность защищать свою родину – это должно быть как воздух и как хлеб насущный. Мы сегодня, конечно, видим, что современные технологии, а они пришли с интернетом, да, это техническая составляющая, всепроникающая, и мы сегодня не можем сказать, что это отрицательный факт нашей жизни, это развитие, это сегодня возможности новых коммуникаций, но мы видим, как умело используются вот эти технологии для того, чтобы внедрять смыслы и новые нарративы. И, конечно, здесь вот очень такая большая составляющая информационная работа.
Собственно, это то, о чем прописано и в директиве президента Республики Беларусь об основах идеологии белорусского государства. Когда мы говорим, что информационная работа – это часть такой большой идеологической работы, это информирование, это контрпропагандистская работа, да? То есть мы сегодня должны бороться за новое поколение белорусов, за тех деток, которые только еще в детских садиках, за школьную нашу подростковую аудиторию. Бороться в смысле того, чтобы передать им то лучшее, что накоплено веками поколений белорусов. А страна наша белая, чистая, спокойная, мирная и никогда никому не доставлявшая агрессии. Но, к сожалению, многострадальная, потому что через нашу землю, белорусскую землю, прокатывались все вот эти потрясения и задевали белорусов. Вот это все нужно знать и понимать. А чтобы знать, надо, конечно, и обладать этой информацией. И сегодня не только школа, но и семья. И все мы отвечаем за то, какая Беларусь будет завтра, как будут жить наши дети, внуки и правнуки на нашей белорусской земле. Вот если обратиться к директиве номер 12, как раз среди мер, которые вот обеспечивают реализацию вот этих главных положений этой директивы, на первом же месте стоит информационная деятельность, среди которой есть контрпропагандистская работа, затем идет воспитательная деятельность, социокультурная деятельность. Тоже весь пласт работы, комплекс работы, который необходимо проводить в государстве, в обществе, в семье, на каждом рабочем месте. К чести белорусского государства, вот слово «идеология» для нас не новое. Мы от него не отказались, в отличие от некоторых вот других государств, где, ну, так, идеология, вот, может быть, и не употреблялась. У нас выстроена четкая идеологическая вертикаль. Мы всегда говорим о том, что в государстве не может быть средств массовой информации, которые работают вразрез с идеологией белорусского государства, которые работают в противоречии национальным интересам. Сегодня четко выстроено информационное законодательство, четко выстраивается информационное пространство, созданы все условия для развития средств массовой информации, новых медиа, но вместе с тем в рамках вот тех нарративов и тех конкретных законодательных положений, которые определены национальными интересами Республики Беларусь. Ведь не только вот мы здесь должны сегодня говорить, говоря о смыслах, говоря об идеологии, о директиве, мы еще должны обязательно опираться на концепцию национальной безопасности. В 2023 году концепция утверждена нашим, так сказать, Всебелорусским народным собранием. Да? Мы говорим о том, что это сегодня очень важно, и там прописано, что является нашими национальными интересами, в том числе и в информационной сфере. И когда мы говорим об эффективной реализации информационной политики в части обеспечения населения полной, достоверной, своевременной информацией, да, то мы, конечно, говорим о том, что это ответственность средств массовой информации и всего того массива информационных источников, которые сегодня характеризуют национальное информационное пространство. Ведь далеко не только традиционные медиа формируют сегодня повестку дня. Сегодня каждый, имеющий гаджет, имеющий возможности работать в технологических средах, может считать себя информационным источником и доводить ту или иную информацию. И, надо сказать, технологии работают так, что это является таким всепоглощающим. Мы сегодня видим, что, наверное, более 80% белорусов есть такие сведения и в социальных сетях, и во всех средах. И мы должны понимать, что наша информация, вот
о тех решениях, которые принимаются, о тех ценностях, о тех заботах, которыми живет Беларусь. Это сегодня все то, где должны быть обязательно формироваться потоки с учетом национальных интересов. А национальные интересы – это суверенное белорусское государство, это благополучная наша Беларусь, где справедливое отношение к людям, где возможности получать образование, жить, развиваться, строить семью и, если говорить, реализовать то, что тебе самим Господом прописано, да, вот на роду, состояться как личности, как человеку. И самое важное вот в этом мире сохранить вот этот благословенный край, этот уголок, который сегодня мы называем суверенное государство, Республика Беларусь. Это сегодня непросто. Это сегодня вот в этой геополитической турбулентности достается колоссальными усилиями, но мы видим, что политика, которая проводится в нашей стране все эти годы, позиция нашего национального лидера Александра Григорьевича Лукашенко, который своими действиями, в том числе и своей честностью и искренностью, вот как раз показывает, как сегодня может развиваться страна, как сегодня можно выстраивать отношения с сопредельными, ближними и дальними государствами, и что сегодня рисует вот те контуры благополучия белорусского государства. Вот мы когда заговорили об информационной продукции, надо все-таки нам проакцентировать, что это подразумевает под собой информационная продукция, чтобы, в общем-то, знали наши слушатели, что это не просто печатное какое-то издание или не просто это газета, что это огромный пласт той информации, которую мы получаем из средств массовой информации, из средств массовой коммуникации. Мы сегодня, опять же, должны опираться на законодательную базу. К информационной продукции мы относим в соответствии с законом о средствах массовой информации не только традиционные средства массовой информации, но и те информационные сообщения, которые имеют разные платформы, разные носители, и социальные сети, то, что мы называем новые медиа, новые источники информации, это все называется информационной продукцией. Но к информационной продукции относится также символика, атрибутика, печатные издания. Печатные издания это группа особой информационной продукции. Она регулируется законом об издательском деле в Республике Беларусь. И надо сказать, что именно вот закон об издательском деле, он был принят, изменения и дополнения в 2023 году, как раз определил более четко, вот, скажем, регламентировал деятельность издателей, изготовителей и распространителей печатной продукции. Есть четкие правила, что сегодня должна представлять себе информационная продукция. Она должна соответствовать национальным интересам, национальному законодательству и национальным интересам. Если мы говорим в преломлении на вот наши ценностные ориентиры, на наши традиции, на наши смыслы, то мы должны говорить о том, что литература, которая пропагандирует нетрадиционные сексуальные отношения, которая искажает историческую память, историческую правду о событиях нашей истории, которая разжигает религиозную, межнациональную рознь, содержащая такую информацию, она недопустима к изданию и распространению в нашей стране. И эта забота отслеживать эти процессы, потоки, это, конечно, и ответственность органов государственного управления, которые уполномочены, в том числе и законодательно, на такие действия. И в том числе, на мой взгляд, это и ответственность общества. Конечно. Если мы хотим, чтобы наши поколения подрастающие вот, имели ценности, которые создают
жизнь, созидают жизнь, имели вот то, что мы называем самобытность белорусского народа. А самобытность, она очень в чем? Это наша толерантность, это наше трудолюбие, это наши традиционные ценности. Это наша социальная справедливость, это как раз, прежде всего. Это как раз вот наши социальные подходы, наши социальные устои, которые в нашем государстве закреплены и в Конституции, и в нормативной базе. И самое главное, вот должны формироваться в головах, да, как смыслы, как идеи, как ценности, которые общество принимает, разделяет и укрепляет. И поэтому, если сегодня вот не будет этой такой комплексной работы, комплексной связи, да, давайте будем говорить, пришло время отстаивать и бороться за свои духовно-нравственные ценности. То, что мы вначале сами говорили. Вот уже вы подчеркнули, что не боятся наши враги, будем откровенны, ни слова идеологии, ни слова пропаганды, и не боятся слова цензуры. Вот небезызвестная всем фон дер Ляйен вот буквально недавно сказала: свобода слова – это вирус, а цензура – вакцина. То есть они это прекрасно понимают. Что значит, в общем-то, проводить жесткую цензуру? Но мы же не жесткую цензуру проводим, мы проводим правильное регулирование, контроль, то, о чем вот вы говорили. Очень хочется вот в ответ на ту цитату, которую вы процитировали, сказать: «О времена, о нравы». Ведь совсем недавно мы помним, как так называемый коллективный Запад и все европейские структуры, ну просто в один голос там пытались в адрес Беларуси кивать пальчиками, да, всевозможные рекомендации рекомендовать, что вот и даже вынести предупреждение там средству массовой информации, это, ну, это уже запредельно. Как? У нас свобода слова, и вот всеобщая декларация прав человека, и... Но как мы увидели вот этот перевернутый мир, да, вот эти двойные стандарты, когда пытались увидеть соринку в нашем глазу, а несли в своих глазах либо бревно, либо вообще пелену на это бревно, да. И когда мир перестал вот быть в поле однополярности, когда вот эта вот тенденция все-таки многополярного мира заявила о себе, что мы хотим жить так, как мы живем, а не так, как нам диктуют, да? Те ценности не нами придуманы. Что такое child-free? Да? Что такое семья, где по-другому трактуется, кто такие мама и папа? Это все, к сожалению, там у них. Я говорю «к сожалению», потому что это не во благо этим народам. Мы должны отстаивать наши ценности и наши традиции. И вот не цензура, а четкая регламентация и четкое понимание каждым, что сегодня соответствует нашим национальным интересам и что такое наши ценности. Вот наши ценности, большинство белорусов сказало, что наши ценности – это традиционная семья, это брак мужчины и женщины. Я могла бы еще вот с удовольствием привести глава государства на церемонии инаугурации, да, он озвучил вот 3Т, да, традиции, технологии, да, трудолюбие, да. Вот давайте мы просто будем вот исповедовать в своей каждодневной традиции, да, мы традиция. Мы традиция уважать старших, традиция трудиться добросовестно, технологии давайте будем осваивать только все самое нужное, самое полезное, и давайте будем открыто говорить, и у нас так сегодня и прописано в нашей правовой базе, что из этих технологий мы не приветствуем. Мы не приветствуем, когда разглашаются персональные данные. Мы не приветствуем, когда технологии направлены на свержение конституционного строя. Мы не приветствуем, когда вот посредством технологий
мы видим, пытаются внедрять новые смыслы и нарративы, которые как раз работают на разложение, да, нравственности, личности, духовных ценностей. Но, опять же, настолько сегодня вот острая ситуация, острая, потому что именно сейчас схлестнулись вот эти вот потоки добра и зла. В открытую. И открытую, можно сказать, да. наверное, не будет преувеличением, восточная и западная цивилизация. Да? В каждой цивилизации есть сила, но мы не можем сказать о том, что мы отвергаем то, что было с нами, когда мы жили в других государственных формированиях. Да? Вспомним, мы были когда-то в добрых отношениях и с поляками, да, и с прибалтами. Но мы сегодня не можем не видеть вот эту агрессию, которая по отношению к Беларуси, а к Беларуси это значит к белорусскому менталитету, к нашей толерантности, к нашей честности, к нашей порядочности. Нас пытаются выставить какими-то не такими европейскими. Но, послушайте, мы в центре Европы, мы страна суверенная, самодостаточная, мы состоялись как государство для народа. У нас есть все для того, чтобы жить, развиваться, и мы выстраиваем те отношения с теми странами, которые сегодня с открытым сердцем идут к нам. Ну и не закрываем свои двери для тех, кто и придет к нам с добром. Ну вот мы уже говорили о том, что в рамках нашей законодательной базы идет регулирование всего того, что непотребно, если можно бы так сказать. Вот давайте перейдем к работе непосредственно вашей республиканской комиссии по оценке символики, атрибутики и той же информационной продукции. Вот что лежит в основе работы? Какие задачи стоят перед этой комиссией? Хотела бы подчеркнуть, что комиссия, сегодня она называется Республиканская комиссия по оценке символики, атрибутики, информационной продукции, она не возникла в 2021 году или в 2023, когда было уточнено положение об этой комиссии. Она начала свою работу, система комиссий республиканской и областных в 2014 году, когда вот в обществе как раз и стали проявляться наиболее остро проблемы, связанные с распространением деструктивной информации. И тогда было принято решение о создании вот системы таких комиссий. И особенно вот в период 2020 года, когда вот эта попытка блицкрига, вот эта мятежа цветной революции, когда информационное поле буквально было нашпиговано такими вот деструктивными ресурсами, в том числе и скрытыми и открытыми, конечно, ответом была и конституционно-правовая модернизация, да, через Конституцию, через изменение законодательства, через принятие поправок в целый ряд законов. Это и законы о противодействии экстремизму, о средствах массовой информации, об издательском деле. Я как раз беру те законы, которые в поле работы комиссии. И вот была активизирована деятельность комиссий. Задача очень простая. По обращениям государственных органов оценивать информационную продукцию. Республиканская комиссия оценивает на предмет наличия или отсутствия информационных материалов или сообщений, которые противоречат национальным интересам. То, о чем мы говорили. То, о чем мы говорили. Как раз вот концепция национальной безопасности, она четко сформулировала эти национальные интересы. И положение о комиссии, оно утверждено постановлением правительства. Постановлением правительства Совета министров Республики Беларусь утвержден состав комиссии. Областные исполнительные комитеты и Минский городской исполнительный комитет утвердили составы городской и областных комиссий. Это признанные такие авторитетные специалисты в области права, в области психологии, в области лингвистики, представители силовых структур, которые
дают оценку, рассматривают те или иные поступившие печатные издания. На Я хочу уточнить, день... я прошу прощения, хочу уточнить, вот это обращение только определенных госорганов, а вот простой рядовой гражданин может обратиться, если он где-то что-то заметил на прилавках магазина не то? Мы сегодня говорим, что работа комиссии структурирована через госорганы. Так сегодня и происходит. Вот те обращения граждан, допустим, в Министерство информации или там, в Министерство образования, Министерство культуры, они в том числе могут попадать потом и уже рассматриваться через комиссию. Особенность работы комиссии в том, что решение комиссии, если она усматривает в печатном издании, республиканская комиссия, вот речь идет, вред информации, которая может нанести вред национальным интересам, вот это влечет автоматическое ведение Министерством информации списка печатных изданий, которые могут нанести вред национальным интересам. На сегодняшний день 92, по-моему, издания, и большинство из этих книг привезены к нам, они привезены и изданы в сопредельных государствах. В частности, вот, нашумевшая, в том числе в таком негативном ключе не так давно, одно из крупных российских издательств. И как раз речь идет о том, что это переводная литература, в основном вот, западных авторов, литература, которая эксплуатирует тему вот, нетрадиционных сексуальных отношений. Это, наверное, больше, чем половина вот этих вот изданий. Обращает на себя внимание вот этот вот поток изощренной такой пропаганды, вот этих так называемых их ценностей, да? Либеральных, как иногда говорят. Столько такой поток, и причем, вы знаете, я не буду называть здесь наименования, но рассчитанных не только на взрослую аудиторию, но и даже завуалировано на такую подростковую аудиторию. И когда вот это еще на неокрепшую душу, да, очень легко заблудиться и принять черное за белое или хотя бы за какое-то нейтральное. Поэтому сегодня мы, опираясь на концепцию национальной безопасности, утвержденную Всебелорусским народным собранием, опираясь на законодательство об издательском деле, о средствах массовой информации, о противодействии экстремизму, оцениваем вот такие издания. И, поверьте, идет такая кропотливая работа. Это не просто почитали хором и проголосовали. Это сегодня готовится заключение. Заключения обсуждаются на заседаниях комиссии. Иногда даже дорабатываются. Иногда привлекаем к рассмотрению Национальную академию наук, то есть экспертов, военную академию. Да, это всегда с участием экспертов, потому что все-таки речь идет о, ну, скажем, логической точке в отношении того или иного произведения. Лилия Станиславовна, это только печатные издания, или это могут попасть и, в общем-то, те же издания сегодня из республиканская комиссия в основном рассматривает печатные издания, областные и Минская городская комиссия рассматривает на предмет наличия, отсутствия признаков экстремизма все информационные источники, которые могут быть. Но надо сказать, что динамика достаточно активная. Если мы говорим о списке экстремистских материалов, то более чем 15 тысяч таких наименований в республиканском списке экстремистских материалов. Кстати, вот список этот открытый. Он открытый, равно как и перечень изданий, которые содержат информацию, наносящую вред национальным интересам. Он тоже размещен в соответствии с законом об издательской деятельности на сайте Министерства информации, то есть это открытая информация. Информация, которая достаточно активно
рассматривается пользователями, потому что вот буквально, ну, по моим там последним, более 3-4 тысяч просмотров списка печатных изданий, которые могут нанести вред национальным интересам. Да? Ну, если сказать, что у нас распространителей печатных изданий чуть более 2000, то хочется думать, что каждый распространитель все-таки обращает внимание. Почему? Потому что за этим, за недобросовестностью, за вот распространением таких изданий могут последовать и конкретные действия Министерства информации, вплоть до изъятия лицензий на распространение и со всеми вытекающими отсюда обстоятельствами. Мы сегодня говорим о том, что, конечно, нельзя вот только уповать на то, что сейчас республиканская комиссия или кто-то там, какой-то орган, вот, решат все за нас задачи. Да? Но если мы говорим, что это законодательством об издательской деле, мы говорим о том, что концепция национальной безопасности закрепила наши национальные интересы, но все, кто работает в сфере смыслов идеологии, они должны все-таки своими действиями то, что ты исповедуешь, да, какую идеологию, вот должны и подтверждать. Не просто вести сюда любую литературу, любую макулатуру, все, что может быть даже и денежно, а думать, что ты привозишь, какая литература здесь может быть. Ну и очень важно, что сегодня, на мой взгляд, это должно быть вот потребностью всего нашего общества, чтобы у нас была духовная книга, нравственная книга, полезная книга. Равно как и то, чтобы наши дети, наше подрастающее поколение уповало не только на интернет, но обращалось и к классической литературе. И вообще читала книгу. Это проблема сегодня. Это сегодня проблема, но это, знаете, нельзя только запретить, нужно обязательно предлагать альтернативу. И хорошо забытое старое семейное чтение – это хорошая альтернатива просто пустому времяпрепровождению детей и родителей, которые иногда в семье, покушав вместе за столом, каждый расходится в свой угол, берет в свой телефон гаджет, да, и ищет там для себя, так сказать, и досуг. Угу. А вот прочитать что-то полезное, обсудить вместе, особенно то, что мы бы хотели вложить нашим детям. Они другие. И это прекрасно, потому что каждое новое поколение, оно другое, оно имеет большие возможности. Но задача семьи, общества, да? Ну, все мы родом с детства. Вразумить, будем говорить оттуда. Предложить, да, вот то, что мы говорим, смыслы, ценности, нарративы. И все идет из семьи, прежде всего. Это само собой. Я вот хотела еще уточнить небольшой такой вот вопрос. Вот, а бывает так, что обжалуют ваши решения? Такие были прецеденты? Я хочу сказать, что... Или соглашаются? Таких прецедентов не было, потому что я могу, как руководитель комиссии, имея определенный опыт, сказать, что каждое такое заключение, оно готовится специалистами с опорой на знания. И ведь иногда смыслы, они не только в конкретном слове, они в сочетании, да, того текста, смысла, который вкладывается. Ну, а если мы видим искажение полностью информации, да, деструктивное изложение нашей истории, отношение к процессам, которые происходили в нашей исторической вот канве или сегодня, то здесь не надо далеко ходить. Мы сегодня видим, что правда, а что сегодня не соответствует нашей национальной традиции и нашей исторической памяти. Сейчас мы перейдем к вопросам. Вопросов, как всегда, очень много. У нас слушатели активничают, как всегда.
коротко, вот если можно, до того, как Дмитрий озвучит несколько вопросов, сказать, есть сейчас что-то на рассмотрении у комиссии? Какое-нибудь дело, если можно так сказать? Буквально вот на следующей неделе очередное заседание комиссии, и будут рассматриваться, на мой взгляд, вот достаточно простые книги, те, которые уже потоком мы рассматривали. Просто сегодня из регионов вот мониторинг, кстати, мониторингом занимается и Белорусский союз писателей, и активисты, да, вот приходят тоже, смотрят, да, вот та литература, которая сегодня пропагандирует нетрадиционные ценности. То есть это основной поток? Она сегодня этот ширпотреб, в силу того, что вот в том числе и в Российской Федерации под запретом такая литература, к сожалению, недобросовестные издатели пытаются сбрасывать эти тиражи, ну, куда только могут. Ну, а наши распространители иногда вот без разбору в этой литературе находят для себя коммерческий интерес. Поэтому мы, конечно, это видим. Но и не только эта литература. Тот, кто интересуется этой темой, думаю, что в ближайшее время увидит пополнение списка изданий печатных, которые содержат информацию, которая может нанести вред национальным интересам. Опять же, повторяю, это наша общая забота, чтобы мы, исповедуя идеологию белорусского государства, все-таки оперировали в своем информационном пространстве вот подлинными смыслами, нарративами, которые развивают белорусское общество, которые созидают белорусское общество, которые укрепляют белорусское государство. Вопросы, пожалуйста, Дмитрий. Вопросов было много и про ценности, и про традиции, о том, что наше, что не наше, что чуждое, что традиционное. Если на 100 лет назад перенести человека, то он столкнулся бы с огромным непониманием, начиная от длины юбки, как бы это оценивали, да, в те времена, и заканчивая социальным статусом. Как вот женщина вообще может иметь право голоса? Это не представляли, да, в те времена. А стать депутатом или министром, это тоже было бы... Это все про, ну, так сказать, про отношение общества к определенным вещам на определенном историческом этапе. Вот сейчас западные страны, они ушли немножко куда-то дальше, и мы говорим о том, что некоторые ценности нам не подходят, да? Но и наше общество ведь меняется. Вы как считаете, поколение, которое будет жить дальше, вот через 50 лет, оно будет на стороне вот тех людей, которые отстаивают ценности, о которых говорили вы, либо шагнет вперед? Знаете, позвольте с вами или со слушателями, которые задавали такие вопросы, подебатировать. Я считаю, что не вперед, а вот те страны пытаются, к сожалению, уйти, хотя они себя называют цветущим садом, да, они наоборот, вот их политика – это политика назад в джунгли. Это никак не вперед. Почему? Мы ведь не говорим сейчас о коротких или длинных юбках. Не об этом речь. Речь идет о тех смысловых и ключевых ценностях. Брак, семья – это мужчина и женщина. Это заложено в основе человеческого рода, потому что мы сегодня говорим, это наши ценности, и мы за то, чтобы эта ценность семьи, брака мужчины и женщины укреплялась и приносила как можно больше плодов, да, в лице рождения новых поколений. Если мы сегодня исповедовали бы другие ценности, и как сегодня внедряется, в том числе и в законодательной плоскости, в так называемых демократических, беру в кавычках, да, государствах, западных государствах, они куда идут? Они куда идут? Они идут, по-моему, в другую сторону. Вы посмотрите процессы, которые сегодня происходят. Это не только здесь у нас. Сегодня мир
вот в том числе и по этому традиционному, нетрадиционному пути мир делится. Посмотрите, страны, которые принимают традиционные ценности. Традиционная семья сегодня это и политика тех же Соединенных Штатов Америки, да, американцы выбрали новую администрацию, потому что они не согласились с тем путем, который предлагала старая. Я говорю о ценностных ориентирах. Посмотрите на огромный миллиардный Китай. Какие там ценности? Мы говорим сегодня здесь и в этой программе вот об этих ключевых ценностях. Мы говорим о конфессиональный мир и межнациональный мир. Это для нас ценность. У нас сегодня 4 основные конфессии и другие конфессии. Мы видим, как Беларусь выстраивает отношения в конфессиональном плане, как сегодня строит и будущее, как видится сегодня, главе государства, когда он принимает представителей разных конфессий и обсуждает с ними, куда и как мы должны сохранять нашу миролюбивую, многоконфессиональную Беларусь. Мы сегодня за здоровый национализм, за здоровый. Да, у нас есть национальная самобытность. У нас есть соковитая белорусская мова, матчина мова, 2 государственных языка, белорусский, русский, но вместе с тем мы против националистических настроений, которые бы были в ущерб какой-либо другой общности людей, которые проживают в Беларуси. У нас сегодня и белорусы, и русские, и украинцы, и сегодня мы видим, как болезненно могут выливаться процессы, когда вот эти традиционные постулаты и подходы изменяются искусственно. Вопрос задавали, можно ли привезти печатную продукцию, вот, например, книгу в Москве купить или там в другой стране, а вдруг она окажется, в каком-то списке? Вы знаете, у нас законодательство не регламентирует, что вы лично покупаете в каком книжном магазине, будь то в другой стране, будь то в этой стране. И никто вас не обыскивает, если вы везете для себя лично книгу. Но если вы распространитель печатной продукции, вы сегодня входите в реестр распространителей, будьте добры, читайте закон об издательской деятельности. И в этом законе прописано, что можно, что нельзя. Опять же, живите по конституции своей страны. И если в своей конституции написаны те или иные нормы, будьте добры, соблюдайте. Если сегодня, опять же, ссылаюсь на концепцию национальной безопасности, которая очень комплексно, очень детально расписала, да, все наши приоритеты развития, все вызовы, все угрозы и как их нам преодолевать, то там тоже все для нас прописано. Мы белорусский народ, говорится в Конституции нашей, и если вы часть этого народа, это априори жить по законам своей страны. Еще один вопрос. Вот есть сайты, которые не открываются, либо так и написано, что доступ ограничен. Это вот ваша комиссия, да, или нет? Или комиссия сайты не ограничивает. У нас эти полномочия, они у государственных органов. А вообще вопрос звучал так, что не открываются сайты какие-то, в общем-то, крупные информационные ресурсы, может быть, зарубежные издания, если, причины понятны. А если вдруг изменится редакционная политика, либо там вот то, что вызывало сомнения, удалять все страницы, может быть открыт доступ? Эти вопросы находятся в плоскости информационной политики, за которую реализацию которой осуществляет Министерство информации Республики Беларусь. Опять же, со ссылкой на законодательство. В законе о средствах массовой информации четко тоже прописано, каким образом ограничивается доступ, прописано, каким образом может быть доступ. Возобновлен, кстати,
когда мы говорим о вот этом сайте, списке экстремистских материалов, там более чем 15 тысяч позиций, 6 с небольшим тысяч – это экстремизм, все остальные – это прочая, так сказать, информация, которая запрещенная к распространению. А запрещено и распространение, и пропаганда наркотиков, и, опять же, целый перечень того, какая информация запрещена к распространению в средствах массовой информации и на интернет-ресурсах. То есть это все сегодня прописано четко в законодательстве, в законе о средствах массовой информации, в законе о противодействии экстремизму, в законе о недопущении реабилитации нацизма. То есть это все прописано и имеет четкую правовую основу и, безусловно, должно быть с руководством к действию как для каждого гражданина Республики Беларусь, так и для тех госорганов, которые в тех или иных сферах отвечают за свои направления. Спасибо, Лилия Станиславовна, за сегодняшний разговор. Время нас уже фактически эфирное истекло. Дякую нашим слухачам, які прынялі ўдзел у нашай праграме. Мне застаецца толькі нагадаць, што сёння гостем актуальнага мікрафона стала кіраўнік Рэспубліканскай камісіі па ацэнцы сімволікі, атрыбутыкі і інфармацыйнай прадукцыі, дэпутат Палаты прадстаўнікоў 7-го склікання Лілія Ананіч. Актуальный микрофон. Аналитичная программа.